Так, ребята, всем привет! Сегодня у нас продолжение видео по ремонту скутера Башан БВС-2 с стуком из двигателя. Напомню, у нас был износился нижний сепаратор, нижний подшипник шатуна и издавал характерный звук. Сейчас я покажу, что я имею в виду. То есть вот он наш непосредственно коленчатый вал. Вот, то есть здесь подшипничек износился. Вот. И сегодня у нас приехали новые запчасти. Все труднее и труднее найти хорошие запчасти. Ну вот, коленчатый вал SE приехал. GY6 SE. Вот тут у нас написано SE. Так, новый распредвальчик, я коробочку уже выкинул. Так, для наглядности постель вместе с рокерами новая, цепи новые, ну, прокладочки. Напомню, по поршневой у нас тут все зазоры на кольцах в хорошем состоянии. В целом-то поршневая в нормальном состоянии. Головочку я уже отремонтировал, клапана притер, оба клапана, напомню, текли. Вот, отмыл все половинки, все картера. Вот, и сейчас я буду собирать двигатель. Вот, для вас это пробежит в принципе быстро. Вот, и уже в собранном виде, можно сказать, вам покажу. Итак, ребята, смотрим, я установил двигатель обратно на раму, все подключил. Вот, сейчас бы хотелось вместе с вами завести мопед, чтобы послушать на предмет посторонних звуков, которые у нас были ранее. То есть, сейчас мы заведем. Итак, ребята, как слышали, никаких посторонних звуков, стуков из двигателя уже не доносится. То есть причина была действительно в коленчатом вале, то есть в износе нижнего сепаратора, нижнего подшипника на шейке шатуна. Вот. То есть проблема устранена. И теперь мне остается, наверное, дособрать мопед и проехаться на нем, чтобы было вам более интересно. Ебать, он работает хорошо, да? Да.
Так, мужики, ремонт Башан БВС-2 окончен. Вот он сейчас работает на холостых. Шепчет, напит, никакого стучка нету абсолютно. Вот сейчас мой ассистент Сережка снимет меня, как я уезжаю в закат или в рассвет, ну в общем вдаль. Как и обещал, для того, чтобы вам было немножко интереснее посмотреть, вот как он едет. Передаем. Привет. Давай.